Здравствуйте, уважаемые зрители моего канала. Мы находимся с вами в Днепре. У нас сегодня такая метель. Смотрите, что делается. Просто метет. Ветер, снег. Вот такая у нас сегодня погода. В этом году вообще зима нестабильная. То тепло, то холодно, то сильные морозы. На этой неделе у нас обещают очень большие морозы. Ну, посмотрим. Февраль у нас вот такой. Смотрите, левый берег вообще не видно. И не видно даже моста. Где этот мост центральный? А внутри у меня вот такая орхидейка. Цветет и радует меня. И вот такая орхидейка. И вот такая орхидейка. Да, снегопад. Сильный снегопад. Интересно, сколько он будет идти и сколько у нас будет снега. Скоро будут на дорогах заторы. Пока никто не чистит дороги. А сегодня пятница. Пятница. Много будет машин в конце рабочего дня. И как бы дороги нужно почистить. Ну, посмотрим, что у нас будет сегодня. Как будет транспорт ходить, неизвестно. Вот такая метель.